Ми раді з того, що сьогодні відповідальний і доленосний для України час разом з нами, як і завжди, для нас він завжди буде президентом Грузії Михайло Сакашлини. Разом з Михайлом Саакашвілі, владом Філатом, наші лідери найбільших опозиційних фракцій, лідери Центрального штабу національного спротиву Віталій Ключко. Арсений Яценюк! Шановные друзья, просим до слова Михаил Саакашвили! Я приїхав сюди не лише до Європи, а до самого серця Європи, що б'ється, живе і співає. Так сьогодні ви є серцем європейських ідеалів, принципів, цінностей, ви є усобленням європейського проєкту, тиленням того, що робить Європу особливою та дорогою для нас, зневолених минулому нації і ув'язаних минулому народжім. Сьогодні ви не лише захищаєте ваше майбутнє, майбутнє України, ви захищаєте майбутнє всіх нас, майбутнє всіх волілюбних народів регіону і світу. Я приїхав підтримати вас, розповісти, наскільки ми любимо вас у Грузії та за її межами, наскільки ми всі поділяємо вашу боротьбу. Успіх свободи України! Є успіхом свободи Грузії, Молдови, усіх східноєвропейських країн і усього світу. Ясна річ, ми різні. Україна велика. Грузія, Вірменія, Молдова, мали, Азербайджан, багата країна, але якщо ми не триматимемося за руки у темному кутку, кремлівський головоріст безжально знищить нас одним, один за одним. Ті люди, які дуже шкодують за Радянським Союзом і наполегливо працюють над його відновленням, люди, які, на жаль, керують Росією сьогодні в цей час з'їдять нас живцем полонці. Тому ми не маємо іншого вибору крім виступу гуртом. А це коли ми разом, коли ми об'єднані. Ніщо не зможе протистояти нашому прагненню до свободи, Ніякі ембарго або утиски, жодні кулі, або танки. Іс історія вже бачила нас зневоленим разом. Тепер історія побачить, як ми разом рішуче здобуваємо нашу волю. Це моє глибоке переконання, переконання сенс цілого моєго життя. Я жив тут, в Києві. Я тут навчався, вивчав українську та навчався почуватися як українець. Власне, я почуваюся українцем, я є українець і я є грузин. Я українець, я грузин і отже я є європейце. Я завжди знав, що одного дня Україна буде прикладом успіху. Прикладом провідної східні європейські нації інтегровані у, у європейську родину вільних демократічних та процвітаючих народів. І коли я побачив вас сьогодні, я зрозумів, що був правий, що Україна переможе, що ми переможемо разом. Ми не такі богати, як Газпром. У нас менше танків, ніж у Путіна, менше засобів для утісків по показів іншим, але ми віримо в нашу долю, нашу волю. Ми даємо іншим любов, встановлюємо особливі прикладі для, насліду, для наслідування і нічого не зможе зупинити нас солдати поразки колими разом. Мої українські сестри і брати. Сьогодні ви, творці історії. Знаю, що вам холодно. Знаю, що му тут в момент вага провокації. Знаю, що ви ризикуєте, але вам потрібно зберігати і ентузіазм, почуття відповідальності, виру в ваші цінності, ідеї, принципи тощо. Вам не потрібно тому що цей момент дуже важливий для вас, для нас, для всього світу. Вибор, чи є, стоїть перед нами доволі простий: Європейський Союз або Європейський Союз. Ви обидаете не напрям на політиці ці коалицию, а суспільство, світ, якого житиме это. Європейський союз означає рабство, корупцію, авторитарість, все вид, чого наші народи потерпали так довго і що ми так відкинули. Ви означаете солок, а ця молодь не зробила нічого поганого, і не заслуговує ні життя у кримінальному совку. Ці обрали наші народи. Європейський союз. цим вибором ми маємо дотримуватися зради наших дітей. Єдине, чого потребує вступ до Путінського клубу, це залишитися покорними корумпірованими бездарними. Але фактично, цей вибор для наших народів є вибором між життям і смертю. Я не знаю жодної нації, яка би сама зголосилася мертві. Жодному разі не гордий український народ і не має на місце Києв. Так теж не маю сумнівів, що ви переможете, що чудовий європейський прапор поєдняється з прекрасним українським. Щоразу ми, українці, грузини, молдавани, європейці житимемо у європейських свободах. Немає в мене сумніву того, що ваша перемога змінить усіх нас і Росію. Вона змусить Росію відмовитися від імперіалізму та, нарешті, перетворити її його національну державу, яка має кордони, а не узбіччя. Партнерів вони рабів з такої Росії, національної демократичної країни. Ми потоваришуємо, будемо торгувати і співпрацювати. Український тріумф покладе край ери Володимира Путіна і че станеться тут, на цій самій площі. Я приїхав, щоб розказати наскільки я пишаюся вами. Кортими ціцями горди нації пишаюся вашою хоробростю і спокоєм, рішучістю і почуттям відповідальністю, пишаюся вашою дружбою. І ви, а в історичних підручниках згодом напишуть, що Російська імперія припинила існування на Євромайдані. Якщо ви, друзі, переможете, а ви переможете! Михаил Саакашвили! Влад прилетел из Тишинева, а, куда ты Тоже будем лететь сегодня ночью, потому что там тоже у них свой конгресс. И я прилетел а, вместе с группой Европамитарии, а, как я уже сказал, из Варшавы. А, и цель нашего нашего это а, проявить солидарность с европейским выбором Украины. Я думаю, что то, что сейчас мы видим в Киеве, это лидерская атака со стороны Владимира Путина на украинскую государственность. Это наглая, беспрецедентная попытка перехватить всю страну, всю нацию, ее будущее. И, естественно, когда дело касается таких вещей, мы мир не может оставаться безразличным. Мы не тут не для того, чтобы требовать каких-то политических требований внутри Украины. Это не наше дело, это не дело иностранцев. Мы здесь не для того, чтобы а мы для того, чтобы высказать эту солидарность. Мы не для того, чтобы поддержать конкретного политика или там, политическую силу, хотя нас связывают партнерские отношения с некоторыми партиями, которые участвуют в этих акциях, но мы для того, чтобы э, проявить и высказать свою солидарность э, украинскому народу той молодежи, которая будет лучше будущего. и естественно когда мы это делаем, мы думаем про будущее наших стран мы все взаимосвязаны нас поодиночке могут, э, если мы не возьмемся за руки поодиночке наш знакомый Владимир Путин может подворотить просто поодиночке с нами расправиться. Поэтому, естественно, мы хотели бы, чтобы наши страны объединили наши условия нашим, на нашем европейском пути. А, в то же самое время, я хочу сказать, что а, у меня всегда были хорошие деловые отношения с президентом Януковичем. А, и еще раз говорю, что внутренний, украинский процесс нас не касается. Я был готов всегда и готов сейчас иметь контакты с представителями теперешних майских властей. И все дело для того, чтобы если чем мы можем помочь в разрешении этого очень серьезного политического, политического кризиса процесса Украины. Линия, подождите. Пропала линия, кто-то И свет погас. Выдела, что-то выдела. Пожалуйста, кашмили, браво! Браво, Миша, Магария! Нет, нет, нет. О, появилось, появилось да. Да. Повторить. Добрый день всем. браво! браво. Да, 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 мы, приехали, мы приехали, из Молдовы, в Киев, для того, чтобы выразить свою солидарность с нашими украинскими базы народа. Мы приехали поддержать выбранный курс развития Украины, европейский курс. Исходя из, нашей, из нашего опыта, мы знаем, что означает попытка украсть наше европейское мечто, что означает попытка мешать нашему суверенному, суверенному решению. Для нас жизнь важно, чтобы Украина

What would be your advice the to people on spread, spread, What tactics should they use? Well, uh, I'm not a uh, technician or theoretician of uh, world revolutions, understand. but uh, I've, been, uh, I've been practicing it myself in my country. But uh, I don't think we can export those things. But what I have to say is that I want to wish them to be patient, to be uh, to be uh, to brace themselves for you know for to stand up for their rights in the long term. It's, it is a, it's, it is not one day or two days process. Uh, and to be uh, and to stay in a, a bit mood because they are not there for any politicians. they are for the future of this country. they are for the future for the right not to go back to soviet disaster, not to go back to uh, eurasian union. because eurasian union, you don't need to be smart. you don't need to be no corrupt. More corrupt you are, more criminalized you are, more stupid and mediocre you are, more you will be welcome and embrace. So there is, there, it's not about geopolitical fight here. It's about way of life. Are we going to have normal life for our children, decent life for ourselves, or are we going to go back to... The Soviet disaster which at least my generation is and we don't wish to send to younger people. Young people here instinctively they do not know the Soviet Union, but they don't know, they know exactly that it's not good.

Он придумал Российский союз и наружный Союз как раз для этого, и как раз он пошли, чем сейчас действует Россия. Россия ничего хорошего не может никому дать. Но путинская Россия говорит, мы можем делать вам очень плохо. Мы можем сделать вам очень больно. И не пойдете на наши условия. Мы будем делать вам очень больно. Это логика бандита и крикетира. Это не логика цивилизованной страны. И реально то, что происходит, это рейтерский захват. И поэтому мы, мы 90% грузинской экономики было полностью зависимо от России, когда я стал президентом в 2004 году. Сегодня Грузия можно смело идти в Европу, потому что мы практически независимы от России. Нет энергетики, нет рынка, нет других торговых. Наоборот, они зависят от того, что мы экспортируем электричество в Россию. Поэтому мы смогли достичь того, после всех их имбанов, всех их действий, что мы от них независимы. И у них нет до нас рычагов. Украина гораздо более имеет потенциал, чем любая из наших стран, делать то же самое. Я думаю, что чем больше он будет шантажировать Украину, тем больше Украина обретет свою независимость. Потому что невозможно подавить волю огромной украинской страны, европейской страны, которая имеет потенциал стать одной из региональных сверхдержав Европы, Имеет свое будущее. Это дважды два числа. Михаил Георгиевич, скажите, вы в каком качестве не сейчас не здесь? Не Потому что вы не раньше не были не президентом, не а сейчас по вы по на Украину ставлю приехали как а кто? Будучи президентом, вы также разгоняли мирные протесты с газами и водометами. Сегодня вы не президент, вы защищаете право украинцев на мирный протест. И считаете ли вы, что ваше участие дискредитирует этот мирный протест? Что вы можете сказать? Я хочу сказать, что в 2007 году После того, как мы провели радикальные реформы, много людей вышло на улицу. В столице Грузия, Грузия маленькая страна, десятки тысяч человек остались без работы, потому что мы прикрыли многие бюрократические учреждения. Многие люди остались без привилегий, многие люди уже не, много людей не могли брать взяток. Были люди, которые были действительно справедливо обижены. Они вышли на улицу. И я ушел в отставку. И назначил новые выборы. И этот был ответ на ваш вопрос. Первый раз я ушел в отставку, я сократил свой срок на один год. И я думаю, что это был ответ демократа на демократическое движение, в принципе, даже участие не демократических не и при финансовой поддержке России, кстати. И второй раз, когда опять-таки при финансовой поддержке России. У нас были выборы, одна из практически финансовой поддержки России. Один российский олигарх победил на выборах, я мирно призвал нас и ушел от власти. Я прилетел сюда как частное лицо на экономическом классе э, самолета и э, с большим багажом э, в руках. И хочу сказать, что чувствую себя в этой функции очень положительно. Но я о чем я говорю, что... Мы передали эту власть, и каждый раз мы реагируем на действия людей соответственным образом. Самое худшее, что может сделать любой правитель, не прислушаться к мнению людей и попытаться каким-то образом э, незаконно пролить свое существование. Вот и все. Но я еще раз говорю, вы воспринимаете это как мой союз, союз с украинским властям, потому что каждая страна имеет свою ситуацию. Каждая страна. И это дело украинцев. Я думаю, что я желаю, чтобы украинцы нашли способ дойти общий язык, вести диалог друг с другом и нашли абсолютно демократический выход с помощью диалога из любой ситуации. Понимаете, почему я на Почему Понимаете, с своей точки зрения, как президенты, которые тоже это делает? Следующий вопрос. Вы любите а, Украину? Пан Саакашвили, скажите, пожалуйста, вы считаете, что Путин меняет сейчас Зая Луковича. Можем мы, по вашим ощущениям, только увидеть, как это может нам Я уверен, что первое, что хочет Владимир Путин, это отдалить Украину от него. Это главная задача. Поэтому, когда мы говорим, что он делает то, что делал, делает, не мне комментировать внутренние украинские события. Но он четко хочет отдалить Украину от Европы. Когда Украина отдалится от Европы, то с ней можно будет делать все, что угодно. С ней можно будет делать все, что угодно. Тогда можно ее шантажировать гораздо больше. Тогда можно, тогда можно на нее давить гораздо больше. Тогда можно притеснять любого украинского политика гораздо больше. Тогда можно влиять на общественное мнение Украины гораздо больше. Поэтому тут первая задача, программа первая, это одолеть Украину от Европы. А какую форму это потом примет? Таможенный союз, Европейский союз. Это все уже дальше, уже просто последствия главного решения. Если удастся ему ветерски перехватить огромную европейскую страну, потрясающую национальность, очень европейзированную молодежь, от главного своего пути, от Европейского Союза, тогда у него развязываются руки делать все, что угодно. Ситуация совершенно конкретная. Это не ситуация не просто украинская, это ситуация, которая касается всех нас. Если мы все не сможем этот процесс предотвратить, то в конце у нас тоже не будет у каждого из особых, у каждой страны отдельно не будет права на выборы. И у наших детей не будет будущего. Вот о чем мы должны говорить.

Кофе попить и не развлечься. Я приехал, я приехал поддержать. Будете постоянно поддерживать Украину. Я всегда буду поддерживать Украину. Я, я всегда буду. Друзья, широ, будет вас тоже поддерживать. Широ, ш, широ вам, широ дякую. Господин Сашин. Широ вам дякую и до Миша, благодаря!